Принесли ремонт фонарик светодиодный фирмы Космос. Не включается. Даже если установить на зарядку длительное время, так и не включился. Разберем, проверим, что с ним случилось. Внутри видим аккумулятор свинцовый. Убираем скотч. Двусторонний. Замеряем напряжение. — 2,18. На нем написано 4 вольта, 2 ампера. То есть, возможно, пластины сыпались, электролит высох. Сам фонарик можно проверить, подключив блок питания. Устанавливаем на 4 вольта. На клеммы аккумулятора. Подъем питания. Выключатель переводим в одно положение, свет есть, и в другое. Тут работает. Видно, зарядку не берет аккумулятор, значит дело в аккумуляторе. Рекомендую свинцовый аккумулятор заменить на литий-ионный.
Припаиваем старый. Припаять можно литий-ионный аккумулятор с помощью кислоты и припоя. Температуру взял самую высокую, 480, чтобы за короткое время припаять и не нагревать сам аккумулятор. Красный провод припаиваем к плюсу аккумулятора. Черный к минусу аккумулятор. Проверим. Чтобы аккумулятор в корпусе не болтался, возьмем любой материал токово не проводящий и обвернем. Зафиксируем малярным скотчем. Теперь можно производить сборку.
Также проверим зарядку. Вот зарядка красная, значит зарядка идет. По завершении зарядки будет гореть зеленая лампочка. Меняйте аккумуляторы, пользуйтесь. Отличный фонарик. В дороге, дома, на даче. В походах. Для палатки можно повесить. Просто установить на дороге, когда колесо подкачиваете по машине. Всем спасибо. До свидания. Проверим фонарь на улице. Вот он светит.